By 1303, Moscow controlled land that encompassed the entire flow of the Moskva River. Its ambitions didn't end there. Moscow continued to expand its borders through its wealth rather than warfare. Its tactic was to buy land from bankrupt rulers, acquiring entire towns and villages in the process. As Moscow was still a vassal of the mighty Mongol Empire, it had to send envoys to pay them tribute. And Moscow's ever-expanding borders meant more and more revenue for the Mongols. But not everyone was content with the rise of Moscow. As Moscow grew in power and influence, its Grand Prince, Dmitry Ivanovich, reinforced its vulnerable defenses. Its wooden fortress, the Kremlin, was rebuilt. This time, in stone. But even stone walls didn't deter its enemies. By 1368, Lithuania saw rapidly expanding Moscow as a real threat. Joining forces with the Principality of Tver, they set out to challenge its dominance. They attacked Moscow. But the stone walls held, and the enemy retreated. 10 between the factions refused to die down. In 1370, Moscow marched on territories belonging to both Tver and Lithuania, igniting a full-blown war. Years of bloody conflict ensued, until Moscow's Grand Prince Dmitry Ivanovich finally defeated both enemies. Yet Moscow was still a vassal of the Mongol Empire, which still demanded tribute. Moscow must keep up the payments or face retribution. Trade routes between Rus settlements supported a vibrant economy, which in turn allowed Moscow to pay forward tribute to the Golden Horde. If Moscow was to avoid a Mongol attack, Dmitry would have to meet the Horde's tribute demands before the Khan's patience expired. Moscow's primary means of raising the taxes demanded by the Horde was through trade with nearby Rus towns. But Prince Dmitry would have to keep his traders safe from raids by opportunistic bandits that stalked the countryside. While Moscow's trade was strong, Dmitry could bolster his income if he could locate additional trade partners. Построено будет. Я здесь. Сие мне нравится. Чего делать и надобно? Построено будет. Дело есть.
Я построю сие. Велить, что делаете? Торгуем. Двигаюсь. Работа ждет. Построено есть. Буду древо рубить. Исправляйтесь. Сделано будет. Наказе суть. Напряжь. Исполните чем? Ополчение есть. Есть. Готовы будете. Вот дело сделано есть. Я здесь. Радуйся. Есть. Добудьте древеса на дом. Готово, трудитесь и есть. Начну, трудитесь. Работа ждет. Сбираем древеса. Trade routes brought wealth, but safe passage was not a given with bandits stalking the roads. Increasing Moscow's income required locating additional trade partners. To do so, the Muscovites needed to scout the land in search of new settlements. Дело есть?
As the deadline for payment of tribute approached, Dimitri had to quicken his efforts to collect the necessary taxes. With the golden hoard paid, the Muscovites could concentrate on expanding their territory until the next payment was due. Слушайте. Добыть древеса надо было. Дело есть. Готовы идти. Чего делать? Схожу. Готовы будете, воины. Течем. Дело есть. Добыть древеса надо мной. Ворог близ стоит! Меня поражает! Он нас ждет. Накази будут. Буду древо рубить. Радуйся. Начну трудиться. Радуйся. Накази суть. Ладно, есть. Копейщик есть. As Moscow grew in riches, the Khan continued to demand taxes. If Dmitry did not pay, he would face the swift vengeance of the Horde. As Prince Dmitry sought to increase Moscow's power, he turned from trading with his neighbors to purchasing their lands outright. If he owned the surrounding lands, Moscow would be the dominant center of Rus' power, and Dmitri would be secure as Grand Prince. Лучник готов есть. Готов тратить. Люди, служите, готовы. Построено будет. Дело есть. Ополчение есть. Начну трудиться. Накази суть. Соглашаемся. Радуйся. Вот на лак. Слушайте все. Уразумев. Исполняйте. Напряж. Чего делать надо? Ополчение есть. Слушайте. Отницы готовятся. Жалуйтесь нельзя. Исправляйтесь! Копейщик есть. Чего делать надо? Работа ждет. Построено будет. Начну трудиться. Я понял.
построю сие. Построено будет. Начну трудить. Радуйся. Люди ждут наказы. Добудьте древеса надобно. Радуйся. Дело есть. Только лазанье. Дело есть, я здесь. Люди здесь суть. Дело есть. Торгую. Работа ждет. Чего Сбираю древеса. Готово трудитесь, Еси. Помогите! Я построю себе. Люди здесь! Да, есть! Скоро! Я построю сие! Исполняйте! Соглашаюсь! Наказ будет! Торгую! Готов трудиться есть! Копейщик есть. Лучник готов есть. Я здесь. Чего делать-то надо мной? Есть. Приуготовляйтесь все. Начинаю копать. Кто стреляет? Ополчение есть. Наказе суть. Надо в путь идти. Радуйся. Торгу. Чего делать-то надо мной? Дело есть. Я здесь. Люди, что служите делать, готовы. Буду древо рубить. Дело есть. Готово есть. Сбираю древеса. Исправляйтесь. Трудитесь, есть. Я построю сие. Наказы будут. Давай!
Готов трудиться есть. Приуготовляйтесь все. Чего делать надо мной? Слушайте. Начинаю копать. Люди, слушайте, готовим. Dmitry purchased the lands of Troitsky and extended Moscow's power. The town would now generate gold without the need for taxing traders. Слушайте наказ. Беда есть! Опасность есть! Слушаемся! Внемлите наказу моим сейчас! Слушаемся! Исправляйтесь! The Khan once again demanded taxes from the growing Rus provinces. But this time, the price to keep the horde at bay was higher than ever before. Чего делать надобно? Приуготовляйтесь обси. Делаем сейчас. Радуйся. Приуготовляйтесь обси. Каков наказ есть? Готовы идти. Иду. Радуйся. Начну трудитесь. А люди ждут наказа. Ополчение есть. Стрела на тетиве есть. Готов. Слушайте, воины. Дело есть. Каков наказ есть? Наказы будут. Радуйся. Чего делать надо мной? Приуготовляйтесь все. Рада есть. Начну труд, слушайте. Слушайте, идите в путь, воины. Чего делать надо мной? Я исправляю. Готовы идти. Наказы будут. Готовы трудиться есть. Построено будет. Ладно, есть. Я вас... Люди здесь суть. Чего делать надо мной? Я построю сие. Готовы будете, воины. Исправляйтесь. Ладно, есть. Приуготовляйте копья. Идите. Наказе суть. Люди здесь суть. Дело есть. Давайте древеса надобно. Приуготовляйтесь все. Наказы будут. Торгую. Я здесь. Наказы новые суть. Готовы трудиться здесь. Войны, на конфликт, войны.
Слушайся. Накази будут. Торг идет. Торгую. Дело есть? Слушайте. Ладно, слушаемся. Устроено будет. Кто стреляет? Свидание! Может приезжать! Слушай, наказ, но идти надо на помогу. Войник, надо на идти. Дело сделано есть. Исполняйте! Слушай! Течем! Готовы идти! Иду! Люди! Осмотрим! Люди! Дело есть! Приуготовляйтесь, обси! Накази суть. Меня бьют! Исправляйтесь. Дело сделано! Надо вновь будете! Радуйся. Сбираю древесину. Приготовляйтесь, оладницы. Следуйте. Готов, если внака. Прилка так уразумел! Исполняйте! Возможно, сие есть. Течем! Moscow's power grew as it absorbed the lands around Kolumna. Bandits remained a threat on the roads, however. Есть! Помогите!
Готовы будете, воины, напряжь! The small settlement at Perislav welcomed Muscovite scouts and the prospect of trade. But more traders on the roads meant an increased threat of bandit raids. Чего делать и надобно? Наказы будут. Точно, ладно! Стрела на тетиве есть. Лучник идет. Готовы будете, ладницы. Вы не восстанете! Стрела! Меня! Исправляйтесь! Дело сделано есть. Молчите все! Сейчас! Слушай наказ, Нов! Слушай наказ, Нов! Жаловаться нельзя! Работа ждет. Слушай, надо поесть. Торгую. На казино яко угодно есть. Чего делать и надо мно? Я построю сие. Я здесь. Молчите и слушайте. Приуготовляйтесь все. Да, Рой. Дело есть. Буду купать. Чего делать и надо мно? Начну трудитесь. Латницы, слушаюся. Латницы, напряж. Чего делать и надобно? Готовитесь, латницы! Латницы, наступайте! Готов, если наказы исполнить! Слушайте все! Напряг бойни! Латницы готовы, суть. Латница!
стрела на тетиве есть. Готов, есмь. Следую наказам. Наказывай. Приготовляйтесь, оладницы. Сделано будет. Слушай наказ, Сноб. Слушай. Лучник готов есть. With the gold he had raised, Dmitry purchased Pyaroslav outright. Moscow's power over the region was now secure. With the surrounding principalities under Dmitry's sway, Moscow was now the preeminent power among the Rus'. The time was coming to throw off the Mongol yoke.